Ультралайт, друзья, конечно же, это не будет какой-то батл между Альтр и Хоке, хотя бы потому, что опыт использования одних кроссовок Альтр у меня достаточно большой – это два или три уже года сезона, а Хоке это всего лишь два дня и 90 километров. Но я считаю, что я могу поделиться все-таки впечатлениями немного сравнить, отличие какое-то и поделиться своим впечатлением уже по поводу хоковских кроссовок в сравнении к альтрам. Какие плюсы и какие минусы именно для меня. Альтры я использовал до Альтра У меня были там соломоны и, и еще какие-то броксы, по-моему, были. И они мне ужасно не подходили из-за именно стопы. Потому что стопа у меня... Не то что широкое, но когда я уже прохожу какую-то дистанцию, она как бы расширяется стопа. И, и соответственно оно мне как бы было узкое, узкое узкий кроссовок тех же Соломонов. Вот. И Альтри, когда я не знаю, откуда я их вообще нашел, но когда я их увидел, когда я обул их, я понял. Ну это мое! Здесь можно говорить о разной стоп степени амортизации подошвы, потому что первые кроссовки, какие у меня были, подошва была тонкая, альтра я имею в виду, подошва была тонкая и ну, стопа болела. Но последующие кроссовки и мой вес, который я сбрасывал, очень комфортно мне в них было. И прохождение длинных дистанций не вызывало дискомфорта в стопе, так как она э, легко помещалась что ли в кроссовок. В Альтрах большой плюс было это стопа и для меня лично и проветривание. Очень классное проветривание, каждый шаг ты чувствуешь, как заходит воздух, когда ты встаешь в воду, вода потом выходит быстро, без какого-то там натыску и давления, сохнет быстро. Это, ну, как бы огромные плюсы кроссовка, плюс он легкий. И, наверное, бы, если бы они стоили долларов 50, и все бы, наверное, было хорошо. Но так как цена этих кроссовок приличная, а вот, например, последний Лон Пик четвертые, ну, по сути, их надо было выкинуть после 400 -го километра. А это очень мало. Так как я сначала говорил, что они у меня чуть-чуть порвались на черемоши из-за того, что на камень наехала и острым камнем чуть разрезала там э, кроссовок и произошла дырка. но когда я пошел сейчас по Карпатам, они просто на глазах начали рваться. и это печаль. и как бы я с одной стороны понимаю, что это легкие кроссовки, вот, но друзья, они блин не дешевые и на 400 километров кроссовки это фигово. И у меня была возможность попробовать в этом походе подождать и попробовать попробовать хоккей спид год, по-моему, так называются они. Я напишу, как они правильно называются. И я был очень позитивно удивлен. Во-первых, когда я их обул э, и начал идти, я просто в сравнении с альтерами этими четвертыми пиками у меня возникло ощущение, что я не наступаю в принципе на землю, потому что я не чувствую ни камней, ни то, что вообще земли под ногами. И я такой думаю, вот это кроссовки, вот это круть. Я иду, и мне очень удобно. Я пробовал там, понятно, что это относительные тесты, потому что это недолго. Пробовал по сыпухе, пробовал по камням сухим, мокрым, по глине, ну или по это, грязи. И я им, в принципе, остался доволен, потому что они очень даже хорошо э, держат сцепление на разных поверхностях, что для меня это классно. И плюс еще при моем, как бы, таком немаленьком весе, в ступню мне ничего не врезается. И я думаю, вот это круть. Вот это круть. Думаю, может и прокатит вот это то, что ширина стопы. Может как бы я уже давно в этих альтрах хожу, может мне будет нормально и в этих кроссовках. Но в этих тоже есть минусы. Но, друзья, хочу сказать так, что если у кого не возникало никогда проблем с шириной стопы, в принципе, я считаю, единственное, что я не знаю, что как там оно будет по долговечности, этот кроссовок. Hoke. но он очень бомбезный мне он реально вот именно в этом он мне очень понравился так как настолько удобно мне нога не чувствовала уже давно настолько удобно как в этих кроссовках но всегда есть минус и до определенного момента все таки после 30 где-то километра вот начинается 25 30 километр и я уже начинал чувствовать, что мне не хватает ширины стопы. Потому что все-таки эти кроссовки, они не настолько там супер узкие, в них можно идти и дальше, как бы я шел, и в принципе нормально. Но все равно мне не хватало, и я натер как бы палец, и что-то у меня там с ногтем чуть-чуть, с мизинцем, я надеюсь, что это просто тоже из-за какой-то там непривычно. Я попробую в них побегать и походить еще. Но, в принципе, вот комфортно до 30-го километра. После 30-го километра мне в них было не очень комфортно. Дальше, какие еще есть минусы. Если у Альтр идет, начиная с, там, когда кроссовок сверху начинается, там уже идет почти сразу сетка то здесь вроде как бы и не сетка, а сетка начинается чуть выше, что, соответственно, дает меньшее проветривание, чем у Альт. Друзья, что касается воды. Сетка, так как сетка в этих кроссовках Хока идет где-то сверху, так мне, по крайней мере, показалось, ее не столько много, как в Альтрах, когда я прошелся по воде и вышел. Она под каким-то давлением так выходит с этого кроссовка шипя. Это говорит о том, что он будет сохнуть дольше, чем, например, те же альтры, кроссовок. И, и вот когда я пошел по воде, это был где-то... По воде пошел. Когда я наступил в воду и прошелся в воде. Это уже было после 20 километра. И, наверное, мне сейчас пришла мысль, что, наверное, я тогда натер палец. Потому что вода и стопа, что ли, расширяется. Я не знаю, как это правильно сказать. Ширины становится меньше в кроссовке. И натирается палец. Натерся палец. И по ощущениям, он все-таки сохнет прилично дольше, чем альтра. Во всяком случае, в альтрах, когда вот нету этого шипения и этого как бы под давлением воды оттуда из ботинка из кроссовка не выходит в альтрах просто вода вышла и он соответственно сохнет намного лучше и нога чувствует себя комфортнее друзья подытоживая это все если кто-то стоит сейчас перед выбором кроссовок но при этом не имеет э, проблем вот с шириной этой стопы конченой я думаю что вот эти хоковские кроссовки просто будут бомба потому что я ну мне настолько вот в них комфортно идти было понятно что вот до этих там критичных километров 20-х вот, но если бы у этих кроссовок была чуть чуть шире стопа для стопы это были вообще бомбовские кроссовки. Но если кто не имеет проблемы с этим, это ваши кроссовки, я думаю, точно. Потому что ну, настолько они бомбовские, мне столько понравились. Хотя, опять же, ну, я не могу как бы, там, рекомендовать и говорить, идите покупайте эти кроссовки, они вам подойдут. Ясно, что у каждого кроссовки, это, если рюкзак не всем подходит, как-то он там сидит, то что здесь говорить про кроссовки? Кроссовки это вообще какой-то там особенный жанр, Друзья, если есть вопросы, пишите в комментариях, пишите свой опыт использования кроссовок в походах. Подписывайтесь на канал и жмите колокольчик. Подписывайтесь на нашу страницу в Facebook. И всем ультралайт, легких походов. Пока-пока.